Добро пожаловать в видеообзор эксклюзивной квартиры от Ягода Development. Квартира общей площадью 200 квадратных метров выполнена в предчистовой отделке White Box. При входе вас встретит просторная прихожая площадью 11 квадратных метров с вместительной гардеробной и гостевым санузлом. Сейчас мы находимся в просторной кухне-гостиной. Ее площадь составляет 49 метров квадратных. Здесь находится дровяной камин с дымоходом. Он установлен по всем правилам и облицован гипсокартоном. Это идеальное место для приема гостей или семейных ужинов. Тепло его пламени и мягкий свет создадут атмосферу уюта и спокойствия. Рядом расположен отдельный кабинет площадью 12 метров квадратных, тихое уединенное место для работы и творчества. Детская комната площадью 17 квадратных метров порадует своей функциональностью. В этой квартире имеются целых две мастер-спальни, одна из которых не только впечатляет своими размерами, но имеет собственную гардеробную и ванную комнату. Также есть выход на лоджию, из которого можно наслаждаться видами на город или звездное небо. В этой комнате можно поставить диван и большую двуспальную кровать. Общая площадь комнаты 31 квадратный метр. Площадь второй мастер-спальни составляет 27 метров квадратных. Здесь имеется собственная ванная комната, а из окон открывается потрясающий вид на город. Эта квартира – сочетание стиля, комфорта и функциональности, создана для того, чтобы стать вашим идеальным домом.